Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Валерия Наумова. Здравствуйте. Якутское кино в свое время громко заявило о себе не только в России, но и по всему миру. Кинопроизводство республики успешно развивается. Наша гостья в студии – руководитель кинокомпании «Саха-фильм» Сардана Савина, руководитель кинокомпании «Саха-фильм» и продюсер. Сардана Риворьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, каким оказался для вашей компании прошедший 2022 год и какие знаковые события произошли? Ну, 22 год для нас был однозначно знаковым годом, потому что в 22 году наша кинокомпания отмечала 30-летие с момента создания. Ровно 30 лет тому назад указом нашего первого президента была создана государственная национальная кинокомпания «Саха-фильм». И вот уже сейчас все исследователи и те, кто следит за развитием якутского кино, говорят, что благодаря как раз созданию этой кинокомпании случился так называемый феномен якутского кино. Потому что это достаточно редкое явление, если посмотреть другие регионы России, что существует так называемая национальная киностудия. И, естественно, нужно было время, чтобы она развивалась, становилась на ноги. И, мне кажется, результат последних успехов, конечно, связан именно с кинокомпанией «Саха-фильм». Потому что первые профессиональные кадры, техническое обеспечение, все имеется на базе нашей кинокомпании. Мы в честь юбилея выпустили, кстати, буклет, я хотела показать. Возможно, она будет в доступе для широкого круга читателей, потому что мы собираемся передать копии для Национальной библиотеки. И здесь можно будет узнать очень интересные факты с момента создания кинокомпании, создание логотипа, кто стоял у истоков, кто работал. Очень такую полезную информацию можно будет почерпнуть. В плане производства у нас, конечно, очень много тоже проектов вышло. Во-первых, в начале года мы выпустили несколько документальных фильмов, посвященных столетию. Как госкомпания мы получаем госзаказы и делаем документалки, посвященные тем или иным событиям, тем или иным известным людям. И помимо этого, самая такая значимая наша работа, это, конечно, выход картины «Не хороните меня без Ивана». Она буквально в конце 2022 года состоялась премьера. Премьера большая была сначала в Москве в рамках фестиваля «Зимних», где мы получили гран-при. И затем мы вернулись в Якутск и уже презентовали нашему зрителю 22 декабря. И я еще раз, пользуясь случаем, хочу передать своим любимым зрителям, что надо обязательно сходить на этот фильм, потому что он того стоит. Это очень такая серьезная, большая картина, посвященная якутскому народу, якутской культуре, и вы почерпнете много нового и интересного. Замечательный автор этой картины — это Любовь Борисова, сценарист и режиссер-постановщик. То есть ее авторская идея воплотилась в такую очень замечательную картину. Что еще? Как компания, которая производит, естественно, мы сфокусированы на производстве. Но помимо этого, конечно, мы занимаемся и другой деятельностью. Это в первую очередь вообще привлечение интереса и зрителей, вообще сообщества к кино. И поэтому из этих соображений, чтобы кино дальше развивалось, мы, естественно, ищем новые имена. И поэтому у нас второй год подряд происходит фестиваль «Республика кино». Фестиваль это республиканский пока имеет статус, но в следующем году мы мечтаем его расширить до регионального статуса, пригласить участников из других регионов. И конкурс объявляется на короткометражное кино. То есть мы здесь не ставим какие-то ограничения, профессионал ты или не профессионал. То есть все, кто хочет, может подавать заявки. И каждый раз, я честно признаюсь, нас поражает, что республика наша очень сильно любит кино, заинтересована, многие хотят снимать. И тот факт, что мы назвали «Республика кино», именно название самого фестиваля, еще раз доказывает, что мы «Республика кино». И каждый год мы отборочной комиссии отбираем эти работы, они очень интересные, не все, конечно, ровные бывают, но то, что попадает в конкурс, уже достаточно интересно. И в этот раз, второй раз это произошел в декабре, были гости из других регионов, даже из другой страны, у нас монгольский продюсер приезжал. И расширяется круг, скажем так, знакомств. Таким образом, молодые ребята, и не только молодые, они общаются друг с другом, знакомятся, и потом даже получаются совместные какие-то проекты у них. То есть этот фестиваль очень своевременен, нужен, чтобы поддержать вообще якутское кино, чтобы появились новые имена. Мы таким образом ищем новые имена, скажем так. Да? Я очень хочу, чтобы в 2023 году наш третий фестиваль состоялся вовремя. И, конечно, он имеет еще такую функцию, что помимо показов, которые мы делаем, конкурсных и внеконкурсных, мы еще делаем различные деловые площадки, где как раз для любителей кино есть возможность пообщаться с авторами, с режиссерами, с разными профессиональными разных цехов кинопроизводства, да, с мастер-классами, с лекциями. В этот раз к нам приезжали художники-постановщики из Москвы, из Московской школы кино. Были лекции об алтайском кино, о монгольском кино, о влиянии музыки в кино, и различные такие направления. В прошлом году тоже была очень такая широкая программа образовательная, и мы это считаем нашей фишкой этого фестиваля. Что еще?
Ну, событий, конечно, текущих было очень много, в связи с тем, что, во-первых, прошлый год был это столетие. Мы участвовали как кинокомпания, конечно, во всех мероприятиях нашей республики. Ездили, представляли наше кино. До сих пор большой интерес есть к так называемой золотой коллекции кинокомпании. У нас есть, конечно, сама компания сняла, если не поверите, за 30 лет 160 фильмов. Из них 55 это полнометражные игровые, а остальные документальные. И вот мы сделали такую выборку, она, кстати, здесь представлена в буклете, так называемая коллекция золотая. И мы ее представляли широкому кругу зрителей, то есть мы бесплатно предоставляли копии фильмов по школьным учреждениям, мы предоставляли копии в какие-то социальные учреждения для там, пожилых, скажем так, да, еще во ФСИН отправляли, то есть везде у нас есть благодарные зрители, которые вот с удовольствием смотрят и старое, и новое якутское кино. Производство Сахафильма. Действительно, очень насыщенный год для вашей компании оказался. Уверен, что предстоящий год тоже будет не менее насыщенным. Да. Уже упомянули фильм «Не хороните меня без Ивана», о котором тоже только и слышно масса положительных отзывов. А какие еще фильмы вот в прошедшем году так можно отметить, которые выпустила ваша компания? Ну, я сказала, что один полнометражный фильм, документальные фильмы. Но дело в том, что кинокомпания, конечно, она не имеет такие мощности, чтобы выпускать, скажем, порядка 10 игровых фильмов. Это чисто физически даже невозможно. Да? Но дело в том, что параллельно с нами выпускается много игровых картин и частных студий. Все эти студии, они получают... Каким образом снимают кино? Они получают субсидию от правительства в лице Министерства культуры, участвуя в конкурсе. И, естественно, многие команды приходят к нам, чтобы там, в аренду взять аппаратуру, какие-то специалисты с нашей компании идут работать туда. Поэтому как такое вот взаимное сотрудничество, такое сообщество, оно у нас существует, киносообщество, и таким образом мы работаем. Ну, кино – дело затратное, вы уже рассказали немножечко, затронули тему субсидий и так далее. А как вы решаете вопросы финансирования и существенно ли стала господдержка в последнее время? Ну вот как раз с 2020 года у нас появилась программа субсидирования кинопроизводства, где как раз таки частные студии в лице там, ИП или ООО могут подавать заявки в конкурс, чтобы получить финансовую поддержку на реализацию фильма для частных студий. Что касается Сахафильма, то Сахафильм как госкомпания, она получает госзаказ. Еще раз говорю. То есть нам бы очень хотелось, конечно, чтобы была определенная какая-то четкая программа именно по производству Сахафильма. Мы как раз вот над этим работаем. Я бы очень хотела, чтобы у нас ежегодно было конкретное финансирование на производство тех или иных проектов, потому что Сахафильм, во-первых, доказал, что это та компания, которая делает качественное кино. Потому что я лично сама считаю, я сама еще как бы занимаюсь научным исследованием в области кино, да, и считаю, что те работы, которые сняты на базе Сахафильма, именно они останутся вот как раз-таки как наследие культурное нашего народа, потому что чаще всего именно репертуар фильмов Сахафильма, он связан с якутской классикой, с теми или иными темами, которые, вот, скажем так, вот, ну, вечные, скажем, да, невременные, скажем так. Вот, поэтому, естественно, нам нужна своя программа, чтобы мы, например, делали акцент на экранизацию якутской классики или на детское кино, или на семейное кино. Такие фильмы, которые вот потом останутся в истории, скажем так. Ну, в основе любого фильма лежит сценарий. Где вы находите сценаристов, и есть ли какая-то некая, может быть, конкуренция среди них? Ну, сценарий это, да, вот, это один из самых важных моментов в кинопроизводстве, потому что все начинается с идеи, которая превращается в сценарий, а из сценария уже выходит, скажем так, вот сам концепт фильма, его бюджет, какая команда, там визуальная, кастинг, часть, там актеры какие будут играть. Вот. Естественно, сценаристы, я бы не сказала, что их нет, они, естественно, есть у нас, да, но я бы очень хотела, чтобы появилось больше профессиональных сценаристов, но когда мы работаем над своим проектом, естественно, у нас профессиональные режиссеры, сами обладающие возможностью писать сценарии, они сами отрабатывают это дело, да, скажем так, пишут сами эти сценарии. Потом работают с редакторами. В случае, например, с картиной «Не хороните меня без Ивана» Любовь Борисова начинала проект как сценарист сама, и потом эта редактура происходила с профессиональным сценаристом из Москвы. То есть они совместно это уже заканчивали. Поэтому, в принципе, у нас опыт есть. Главное, чтобы была крепкая вот такая вот история, расписанная по эпизоднике, чтобы потом уже на него нарастить хороший, крепкий сценарий. Но расскажите ваше видение будущего якутского кино. Какие перспективы и потенциал вообще?
Ну, якутское кино на сегодняшний день, конечно, оно себя очень ярко и громко заявило, что оно есть и дальше развивается. Поэтому я бы хотела, чтобы в первую очередь, конечно, любовь зрителей не иссякала, потому что благодаря как раз-таки зрителям якутское кино состоялось. Ну и, конечно же, очень хотелось, чтобы системная поддержка, конечно, шла якутского кино, потому что сейчас, тем более вот в нынешних ситуациях, когда контент, скажем, американский ушел, когда замена происходит сейчас контента на свое производство, мне кажется, надо еще как-то сильнее работать, потому что по статистике нам говорили, что порядка 65 или почти 70% контента, который шел в кинотеатрах, это был, оказывается, голливудский контент. И только 30, представляете, российский контент, ну или другое производство. Да? Поэтому нам надо сейчас всем очень сильно работать, чтобы заполнить вот эту брешь, чтобы ежегодно выходило больше якутских фильмов. Я могу сказать, что в ушедшем году, в 2022 году, вышло ровно 12 якутских картин. Это на самом деле беспрецедентно для такого региона, отдаленного, да, центра. И что фактически в каждый месяц у нас выходит новинка. Бывают месяцы, когда даже по 2 фильма выходит. Это на самом деле большой показатель, большой успех. И я бы хотела, чтобы это было, например, в случае как другими странами, где каждую неделю выходит новинка. Вот тогда мы можем уже и поддержать кинотеатры наши, и как бы, ну, развить свое кинопроизводство, потому что таким образом будет идти дальнейшее развитие вообще в целом кино. Мы уже с вами поговорили про финансирование, я вас спросила, да, об этом. Есть ли что-то еще, о чем мы не рассказали, про господдержку? Как вас поддерживает государство в этом плане? Ну, непосредственно кинокомпанию саму? Да. Ну как, мы 30 лет существуем благодаря поддержке государственной. Вот. Насчет субсидий я вам сказала, да. Что еще? Ну, естественно, какая поддержка? Мы, конечно, планируем модернизацию своего павильона, потому что пока техника, это такая вещь, она устаревает, поэтому пишем программу по модернизации своей материально-технической базы. Нам очень хотелось в будущем, чтобы был свой павильон многофункциональный, потому что наш павильон — это не профессиональный павильон на самом деле. И я очень хочу, чтобы в будущем эти все вот наши мечты реализовались, потому что уже мы доказали, что можем это делать. И мне кажется, ту отрасль, которая показывает хорошие результаты, надо поддерживать. Полностью с вами согласна. Конечно же, да, вы показываете прекрасные результаты, их нужно только поддерживать. Сардана Григорьевна, спасибо вам большое, что вы пришли, ответили на наши вопросы. Процветания вашей компании. Спасибо. С юбилеем продолжайте в таком же духе и выпускайте Спасибо. как можно больше качественного Спасибо. кинопроизводства. Спасибо вам большое. Но я напомню, что вы смотрели актуальное интервью. Всего доброго.